Всем привет, с вами канал Все для огорода. Здесь у меня шиповник уже поспел. То есть я уже скипятил, над крышкой накрыть, чтобы он настаивался. Шиповник можно заваривать 3 раза. То есть 3 раза наливать в эти ягоды воду, кипятить, и также будет такой же эффект. А шиповник хорошо растворяет камни в почках. Если у вас завелись камни в почках можно пить шиповник. В шиповнике много витамина С. Здесь у меня, сейчас хочу заварить иван-чай, здесь вот положил. А здесь у меня варится филе трески, у меня кусочек остался, вот его надо как бы съесть. Поэтому сейчас все это, на обед надо что-то есть. Я с утра яйцо только выпил сырое. И что еще? А еще хлебушек черный. Я здесь буханку черного хлеба ржаного испек. Вот сейчас я им мажу сливочным маслом и ем. Вот сейчас надо убавить, а то сейчас закипит все это дело. Вот чайник я уже чистил шкуркой нормально. Пока еще блестит. Вот закипает иван-чай, надо убавить его. Вот, пускай он покипит немножко. Потом крышка накрою, он распарится, можно пить. А чего он полезен, я, честно говоря, не знаю. Напишите комментарий. А здесь у меня рыба. Сейчас надо тоже... Сейчас она как закипит, надо убавить, чтобы рыба отварилась на медленном огне. Немножко подсолил ее. Вот, я сейчас все как бы... Я, конечно, люблю жареную рыбу, очень люблю. И картошку жареную, но, желудок разболелся после того, как я переболел этим, наверное, гриппом. Ну, этим вирусом, наверное, скорее всего, в сентябре. И что-то и желудок там начал болеть. Вот. Поэтому я сейчас все есть, стараюсь отварное, и жареное не ем. Как-то тоже пожарил. Что там жарил-то? Омлет. Ну, омлет там, в принципе, не очень сильно жареный был. Чуть-чуть его там. В основном все это дело отварное. Я все здесь питаюсь. Вот сейчас надо убавить, а то сейчас убежит эта фигня. Вот она. Пускай на медленном огне это варится. Это рыба. Надо было кастрюльку, конечно, побольше. А здесь маленькая, там 2 кусочка рыбы. Но я думаю, она сварится здесь вот. Постепенно будет вариться. Я его немного сверху посолил. А здесь у нас вот иван-чай уже закипел. Сейчас он немного проварится. А там у нас этот самый шиповник. Сейчас надо накрыть крышкой, пускай заваривается шиповник. Вот буду пить ее. Вот, а то я здесь, я говорю, здесь простудился чуть-чуть, что-то вроде у меня и кашель появился какой-то. Потом что-то засвистело в легких, что-то свистым какой-то. И вот я уже сегодня решил принимать антибиотик амофиксилин 500 на 125. Вот я уже выпил 3 таблеточки. Надо пить через каждые 8 часов. То есть 8 часов я начал вчера в 6 часов пить ее. Вот, в 6, потом где-то в 3:30 я проснулся в туалет и заодно таблетку выпил. Потом опять лег спать и проспал еще до 7:30. Вот. И опять таблетку выпил. И сегодня еще выпил тоже. 3 таблетки выпил и смотрю, вот это, что мне свистело там в легких, я уже не свистит. И не кашляется. А то прям кашляю. Видимо, какой-то вирус попал. Вот. Хотя здесь я еще помимо этого антибиотика, значит, я пил сразу это молоко, соду, мед и сливочное масло. Вот тоже у меня молоко было, вот немного молока я пил. Потом у меня есть малиновое варенье, тоже 2 кружки выпил горячего малинового варенья. Потом я вспомнил, что надо, когда кашляешь, надо есть лук. Лук надо, вот так лук горький, я его ел, тоже у меня, я выпекал булку черного хлеба, ржаной муки. Вот, я с этим хлебом ел, немножко майонеза намазал, этот лук я съел, половину головки лука съел. Вот, естественно, в нос надо чеснок закладывать. Ну, если намнете это чесночный в нос. Ну, вот я смотрю, вроде сегодня уже вот на 2-й день-то легче стало. А еще, знаете, что? Я еще вечером варил картошку в мундире, и вот я над картошкой еще дышал. Вот, может быть, даже это помогло мне избавиться от кашля. Вот, и свиста уже
Дышу, вроде нормально. Дыхнешь, и что-то свистит там, блин. Думаю, надо сразу принимать меры. Вот поэтому я здесь начал резко лечиться. Хорошо, здесь у меня есть антибиотики, да еще у меня здесь соседка купила 4 пачки. Я говорю, купи мне впрок, если сможешь. Она вот принесла мне. Пускай лежит. А то проблема здесь купить. Надо всегда в аптеках просят рецепт антибиотики. Раньше антибиотики бери сколько хочешь. Сколько. Вот. Теперь надо рецепт, блин, им. Так без рецепта не продают. Вот, понятно. Так, ну все, вроде вам рассказал, показал, что Иван-чай сейчас вот можно выключить, он уже немножко поварился, все. Вот надо тоже крышкой накрыть, пускай она оставится, буду пить тоже. Ну, тоже, наверное, полезная трава, она вся какая тоже полезная. У меня еще зверобой здесь есть. Я люблю зверобой заваривать, пить. Потом есть пустырник, это такая глухая трава, но он, правда, горький. Пустырник как раз, говорят, очень полезный для у кого болит поджелудочная. Вот, то есть пустырник надо пить от поджелудочной железы. Я тоже заваривал ее, пустырник, правда, с душицей. Ну, 2 раза попил, а потом от душицы начинает она бродить, блин. Ну, горькая тоже получилась. Душица, она не очень горькая. Вот у меня на участке много душицы, мы посадили в этот, ну, мама посадила там, ну, прямо возле забора. Она, блин, рослась, эта душица, блин. И смотрю, да, там сзади, там за забором тоже это куст душистый, видимо, или ветром сдуло, или воробит, как, ну, может быть, там. В общем, такие дела, душицы есть. Вот, ну ладно, здесь как бы еще у нас месяц, здесь модно. Как бы апрель, еще не так тает хорошо. Раньше в апреле вообще снега не было. Здесь надуло снега, нападало. Ну, я думаю, 15 апреля, говорю, все растает. Обычно, когда 15 апреля, если растает снег, значит весна ранее будет. Если позже, то позднее. Вот, ну ладно, подписывайтесь на мой канал. Рыба пускай варится на медленном огне. Здесь минут 30 она поварится. Я вместо ужина или обеда ее съем. Вот. Ну это, вот это, говорит, когда человек заболевает, то есть надо больше пить воды. Вот. Я так, ну, воду я не буду, я буду иван-чай и буду пить этот, как бы, шиповник. Вот. То есть у меня вода есть. Мне еще здесь вот фильтр тоже воду чистит. Пью тоже и фильтрованную воду. Вот. Спасибо за просмотр. Жмите на колокольчик, чтобы не пропустить видео. Всем пока-пока. Вот так вот заварился полностью этот иван-чай. Видите, даже туда утонул. Даже ничего не плавает на поверхности. Вот. А здесь у меня рыбка варится. Филе трески. Я покупал еще, по-моему, его в декабре месяце. Я брал 2,5 килограмма филе трески. Я поел там. Где-то, наверное, раза 3 жарил. То же самое. Вот. И кусочек остался. И думаю, ладно, потом съем. У меня еще есть куриные грудки. Там надо тоже доедать это все дело. Я думаю, съем постепенно. Вот. Спасибо за просмотр. С вами канал Все для огорода. Жмите на колокольчик, чтобы не потерять видео. Ой, всем пока-пока.